Здравствуйте. Ну, вы как раз вовремя. Я вот только-только вскипятил чай. Если есть желание, наливайте. Усаживайтесь поудобней. А я вам пока расскажу, как мы недавно ходили с ночевкой в маленькую таежную избушку. Рыбачили на маленьком таежном озере. Но спецификой всего этого похода было то, что на улице стояла температура минус 31 градус. Ни много ни мало. Но все прошло достаточно успешно, а подробности я вам сейчас уже расскажу. С каждым часом температура воздуха опускалась все ниже и ниже. Приходилось постоянно сжимать и разжимать кулаки, чтобы выгнать неприятные покалывания в кончиках пальцев. Лес спал в ожидании весны. В награду за смелость перед морозом мы получили незабываемой красоты рассвет. На лазурном небе ни облачко. Восходящее солнце залило золотом бескрайнее море болот, сквозь которые мы пробивались к заветной цели. К единственному месту, которое сможет помочь нам пережить долгую северную ночь. В данном выходе моим напарником стал Юрий, опытный лесовик и охотник, который читает тайгу как открытую книгу. Есть переход вот куницы. Куничка пробежала совсем недавно. Очень интересно, куница ходит, у нее след парный, то есть получается передние лапки пара и задние лапки пара. Она под перескоками идет. А то есть вот у нее, да, получается, вот. Да, то есть. Вот пара раз. Вот, вон там также и побежала. Я бы подумал, что это заяц на самом деле. Не надо. Ходит парно, так интересно. Интересно, да. Еще забавно наблюдать, то, что вот когда шли, видел, наверное, спуск, и куничка так прыгнула, у нее такой след между лапками длиннее, а потом короткие пошли. Тоже достаточно. То есть она проскакивает, ну, да. чтобы не запутаться в своих лапах, да, на спуске. Ну, подпрыгнула тогда. Перепрыгивает его. Да. А вот и долгожданная избушка. Это маленькое, с виду неказистое зимовье даст нам возможность не только переночевать в тепле и комфорте, но и провести рыболовную разведку ближайшего озера в это суровое время года. Первым делом приступаем к хозработам. Рыбалка подождет.
Около полудня вышли на озеро. Пусть солнце еще февральское, но мы уже чувствуем его тепло. На светлой стороне озера находиться было гораздо комфортнее, чем в тени. Смотри, здесь куропатка приземлилась, либо ночевала, лунки ее, и вот здесь кормилась. У неё есть- Здесь от мороза пряталась, да, в этом месте? Но она либо сюда приземлилась, сейчас следы старые, не особо понятно. Либо здесь, да, ночевала, либо вот где-то летела, приземлилась и пошла кормиться. Мгм. Место хорошее, кормовое, смотри. Назвать клев активным язык не поворачивается. Поклевки редкие, большая часть холостых. Глухозимье, что с него взять? Но, тем не менее, удалось уговорить пару-тройку окуньков, что позволило выставить на ночь флажки жерлицы. Пельмени лосиные охотники угостили. Тут колбаса тоже из натуральной лосятины. Надо подождать, пока оттает. У нас будет деликатес с тобой сегодня. Ира, очень вкусные пельмени. Спасибо. Вот, мы как-то с дедом ночевали в избе. Гусиная охота, май. Вот. Избушка у нас на краю болота. И вот в этой избе ночевали. Начался сильный ураган. То есть деревья стали валиться там. Мы находиться в избе боялись, понимаешь? Мы стояли на пороге избы и смотрели там по сторонам, чтобы никакое дерево, никакая сушина не упала на крышу. Да, это очень так страшно было. Вот. А на следующий день мы уже пошли в шалаш куда на гусей. Идем, и вот вся дорога, ну вот как зимник, от колеи, вот это, от снегоходов, от вездеходов, все усыпано просто сушняком. Весьма так неприятно находиться. Я даже, честно говоря, не знаю, что мне делать, а куда прятаться. Так вот. Тут такая есть дилемма, и в избе находиться страшно, мало там сушину упадет, да, там. И на улицу не выйти. Да, и на улицу не выйти, там двери прижмет, там еще что-нибудь, там вообще в живых может не остаться. Ночь прошла гораздо комфортнее моих ожиданий. Топить пришлось повторно всего один раз. Когда утром мороз немного отпустил, мы вышли на озеро проверять снасти. Смотана полностью.
пошла. Пошла. Идет. Только не знаю, рыба или травы пучок, ну что-то идет. Опять встала. Все, сейчас вообще колом стало. Сейчас будет финиш. Все. Хорошая леска. Хорошая леска. Клев со вчерашнего дня лучше не стал. Все те же редкие и пустые поклевки. Решили долго не сидеть у лунок, а вернуться в зимовье и заняться заготовкой дров на будущее. Здесь заячья тропа, очень интересное место. Заяц прибежал, смотри, ведь. Покормился его здесь вот, молодняком, да? Своим же следом побежал. Ну, вот здесь посидел, даже видно, как он присел на задние лапы. Вот. Посидел, тут вот развернулся и побежал назад. Своей же тропой, который шел вперед. Есть молодняк, очень интересно. Кормовая база здесь хорошая у него. Ну вот получился такой небольшой, конечно, но очень красочный и запоминающийся поход. Да, вот эти вот великолепные восходы и закаты потрясающе врезаются в память на всю жизнь. И меня удивил тот факт, что мороз как таковой не чувствовался.
Да, мы, конечно, да, мы ночевали в избушке, это не Ноди, у Ноди это было бы все гораздо печальней. Но, тем не менее, по сути, была только одна топка. Ночью вот Юра вставал в 4 утра, подтапливал печку. Я уже топил в 7 утра, считай, с подъемом. На озере вообще было, когда вышло солнышко, на озере вообще было комфортно рыбачить, даже без рукавиц. Солнце уже, хоть и февраль, но солнце уже греет по-весеннему. И что вам еще хотел сказать? А то, что это первое видео уже 4-го сезона таежных заметок. Да, мы с вами дожили до 4-го сезона, 4-й год. Буду снимать. И я хочу немножко изменить концепцию видео. Как вы заметили, что в самом видео я с камерой не разговаривал. То есть камера была, как будто бы вы смотрите со стороны. То есть камера была 4-й стеной. И я хочу этой концепции придерживаться и далее. Попробовать, поэкспериментировать. Не знаю, понравится вам это или нет. Время покажет. Но суть будет в том, что я не буду общаться с камерой, вот, кроме как во вступлении и заключении. Может быть, в процессе будут какие-то подобие видеодневников, там, видеозаметок, да, где я общаюсь с камерой, но не с вами, а то есть как будто бы самим собой на будущее. А большую часть хронометража фильма вы уже будете смотреть за мной как наблюдатель сторонний. Хорошо это или плохо, время покажет, но вот хочется попробовать что-то новое. Ну, хочется вот попробовать что-то новое. Делать по-старому уже не так интересно. А вы пишите в комментариях, как вам такой формат. Ну и в будущем я его буду все больше и больше внедрять и развивать. Спасибо большое, что досмотрели это видео до конца. И до скорых встреч.